Скажи всем привет! Всем привет! Вы на канале Кристория, да? Мы нашли садик сегодня? Да. Да, вам понравилось? Да, Кристория плакала. Плакала? Нет. Да, она плакала. Ты плакала? Я видела. Нет. Я видела, что она плакала. Ты не будешь? Ты будешь ходить в садик? Тебе понравилось там? Да. Да? Будешь с детками ходить в садик? Плакала. Нет. Маме понравился садик, очень-очень. Вот в этом большом красивом доме, в новом доме, хороший садик. Английский садик. С вами там будут по-английски разговаривать, да? Вы будете ходить в садик? Мы в пятницу уже начнем. Завтра идем в поликлинику делать анализы. Завтра нужно сходить в поликлинику, сделать анализы. А в пятницу мы уже начинаем ходить в садик. Да, Викусь? Да? Потом будет 8 марта, пойдем в аквапарк. И со среды ты уже будешь ходить в садик на постоянную. Да? Ты рада? Сегодня такой красивый день. Солнышко светит. Мороз и солнце. День чудесный. Викусь, вот полезла. Что это? Большая глыба снега. Да, больше снега. Много-много снега. Масинкин, Нормально. Кристинчик, Смотри, как ты примерзла? мама. Да. Мама, смотри. Как сиреневый миньон делает, Красина? Да. Мама, смотри, какой боится. Мама. Как снег. Ну это не как снег, это снег. Масюньки мои уснули. Но хотя бы еще не так поздно. Можно и поспать еще пока днем. Чуть-чуть отдохнуть. Вот. А мы сегодня нашли садик. Ой, мне звонят. Так вот, мы сегодня нашли садик. Вот в этом доме, вот который большой дом стоит, такой новый, построен, у нас из окна видно его. Там есть садик. Мы сегодня ходили, смотрели, нам очень-очень понравилось. Там даже есть видеокамера, которой можно наблюдать с телефона или с компьютера. Даже Сережа может смотреть, чем дети занимаются в садике. Вот. И у них хорошее питание, у них занятия по английскому, ну, там много чего. Вот. И мы, короче, с пятницы, завтра мы пойдем на медосмотр, нужно пройти, нам нужно, конечно, анализы сделать. И с пятницы мы уже пойдем. Вот. Понедельник, вторник будет выходные, 8 марта здесь, в России. Со среды уже Вика будет ходить каждый день в садик, а Кристина будет ходить 10 дней в месяц. Мы так договорились. То есть это 2-3 дня в неделю. То есть в любые дни могу приводить ее, но 10 дней в месяц. Вот. Сейчас они у меня уснули, машинки мои спят. Вот. Ну, еще не поздно, поэтому пускай поспят чуть-чуть, отдохнут. Мы все-таки еще мы перестраиваемся. Мы еще не привыкли все равно к этому времени, конечно, полностью. Ой, тяжело немножко. Вот. Но день сегодня хороший вообще на улице. Солнышко такое красивое. И красота вообще на самом деле. Меня вдохновляет, когда я смотрю на улицу, на город, на жизнь. Сейчас детки войдут в садик, и у меня начнется вообще новая жизнь. То, что я вообще раньше никогда не знала, потому что они всегда со мной. А сейчас я смогу, не знаю, заниматься собой, наверное. Бегать, ходить в спортзал, ходить делать себе ногти, волосы, не знаю, заниматься собой хоть какое-то время.
Это так классно, я вообще просто... Это то, что меня радует. Вот. Ну, такие дела. Ну что, поедете? О! Все сразу хорошо стало, да? Музыка? Ну, на сегодня всем пока. У нас уже почти все спят. Викушки жуткий кашель. Я не знаю, что с ним делать, потому что в садике сказали, что с кашлем тебя не возьмут. Ты меня слышишь или нет? Вика, скажи пока всем. Очень. Ну, положи опять, скажи всем пока. Ну, посмотри на камеру и скажи всем пока. Пока-пока. Спокойной ночи, да? Окей. Вот. Ну, короче, не знаю, как-то будем лечить кашель, хотя кашель у Вики не лечится, потому что он у нее хронический. Она кашляет у меня бывает, ну, реально месяцами. Ну, месяцами. Она уже начала кашлять, наверное, где-то месяц-два назад, и до сих пор кашляет. Поэтому я не знаю, как им объяснить, что этот кашель не лечится. Ну, посмотрим, короче говоря. Завтра или послезавтра идем в клинику на анализы. И в пятницу уже должны начинать садик. Но с таким кашлем не знаю. Вот. Ну, короче, всем пока. Все хорошо. Мы дома. Сейчас идем спать уже. Пока-пока.